Дорогие друзья, вашему вниманию предоставляем информацию о государственном природном заказнике краевого значения Красногвардейский. Заказник расположен на территории Красногвардейского района, в границах муниципальных образований села Привольное и села Красногвардейское. Значительную территорию заказника занимает река Малый Гог. Река Малый Гог имеет постоянный водоток независимо от времени года и статус малой реки. Профиль заказника биологический. Образован с целью сохранения экологической системы реки Малый Гог. На территории заказника произрастает 7 видов сосудистых растений, включенных в Красную книгу Ставропольского края. Это уникальный ковыль красивейший, ковыль перистый, ковыль украинский, тюльпан Геснера, тюльпан Биберштейна, шафран сетчатый, касатик крымский. Животный мир типичен. Андатра, енотовидная собака, заяц-русак, куница каменная, ласка и лисица. Заказник является местом обитания полза желтобрюхого, включенного в Красную книгу Ставропольского края. Давайте знакомиться. Государственный природный заказник краевого значения «Лесная дача». Заказник «Лесная дача» расположен в западной части Ипатовского района, на территории муниципального образования Леснодачинского сельсовета. Заказник образован в целях сохранения и рационального использования охотничьих ресурсов, также содействие в развитии экологического туризма и экологического просвещения населения. Профиль заказника биологический для сохранения объектов животного и растительного мира, занесенных в Красную книгу Российской Федерации, Красную книгу Ставропольского края. Здесь обитает черная андатра, заяц-русак, барсук, кабан, косуля, из птиц кряква, лебедь-шипун, цапля, кулик. Заказник – место гнездования птиц и отдыха на пути их миграции.